Сотрудники центра сообщили через охранника о том, что любые заявления для антикоррупционного центра нужно вручать лично депутату законодательного собрания Константину Окуневу. Между тем, по мнению редакции, времени для рассмотрения заявлений у политика может и не оказаться. Как сообщил недавно новый компаньон, у компании близких к Окуневу начались серьезные проблемы со Сбербанком. В банке считают, что заемщики начали нарушать условия кредитных договоров и ранее заключенных мировых соглашений о порядке погашения задолженности. Общая сумма обязательств этой группы должников перед банком составляет около 1 миллиарда рублей. За неделю с 31 октября по 7 ноября Сбербанк подал в арбитражный суд Пермского края 11 исков, в которых в качестве ответчиков фигурируют около 30 взаимосвязанных друг с другом физических и юридических лиц. В том числе торговый дом «Добрыня», компания «Пиво Апторг», закрытое акционерное общество «Север» и оптово-розничное предприятие «Меркада», Общество с ограниченной ответственностью «Ветеран-2» и «Добрыня» Константин и Ирена Окуневы. Кроме того, активизировались и другие кредиторы бизнеса Константина Окунева. В частности, менеджмент завода Перемалка, которому бизнес-структуры и политика должны 37 миллионов рублей, выражает сомнения в законности ряда договоров торгового дома «Добрыня» с розничными покупателями. Графологическая экспертиза должна быть. Но я думаю, что она будет проведена с учетом того, что мы подали соответствующее заявление Восьмой отдел полиции, седьмой отдел полиции. И мы усматриваем вот в действиях, которые имели место после того, как было решение арбитражного суда, признаки мошенничества со стороны руководителя торгового дома Добрыни. Да, действительно, мы подали заявление о признании о торговый дом Добрыни подкрытым. Мы намерены в процессе банкротства оспорить все сделки, которые были проведены торговым домом Добрын в течение последних трех лет.